Это кейкап-сет Mechagodzilla. Кейкапы выполнены из ПБТ пластика, они кол-профиля. Краска и символы нанесены с помощью пятислойной сублимации, но самое интересное тут это задняя стенка, которая выполнена из полупрозрачного пластика, что в сочетании с подсветкой дает невероятно красивый эффект. Кейкапы около 1,5 мм. Дизайн этого кейкап-сета вдохновлен классическими фильмами Годзиллы, в частности его механизированные копии, сделанные людьми для борьбы с королем монстров. Сочетание дизайна и цветов на грани добра со злом и идеально балансирует от полной фигни до величайшего шедевра коллаборации с Arbiter Studio. А еще тут есть милый артизанчик в виде механической Годзиллы, и ему даже можно открыть пасть. Ну а компания Кейток, огромный вам респект. Жду от вас больше и больше таких дизайнов.